Всем привет, с вами Зен, сегодня будем сбегать от копа полицейского с какой-то сиреной. Короче, вот. Тут тараканы, это мои друзья. Короче, сваливаю нафиг я отсюда. Сразу же говорю. Все, я сваливаю. Я просто быстро пройду это тупое обе. Что, меня такой сиреноголовый там поймает? Я буду его сиреноголовым называть. Сиреноголовый. Пока что его тут нет, кстати. Кстати, он потом вроде появится. Ой, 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 ой. Обосрался. Сваливать, сваливать, бежать, бежать. Ой, ё-моё, побежал за мной этот чел. Сиреноголовый, уйди, нет, сиреноголовый, нет. Почему ты такой слишком умный? Ага, дебил, залезь не смог. Раскамил мама-то. Не, и все. Сюда. Это ж... Чё она раскачала? Она раскачала их специально. Ты раскачала их нафига вообще? Я-то пройду. Вот и был сейчас такой страшный момент. Я думаю, я упаду уже. Да нет, девка, вот это тупая. Вот это она, вот она. Я захватил. Ё-моё. Кстати, я новое интро сделал. Вот. Так. Мяу. Ай. Ух. Говно, это страшно, ёпрст. Чё ты меня поймал? Ну, скример жесткий прям вообще. Меха суис. Зачем мне суп? Иди сюда. Белой, иди, побежали. Мы с челом! Я с челом бежал, ты чё мне мешаешь? Зачем мне панчер 2000? Первый вопрос. Это нафига мне? Вот! What are you doing, man? Как это пройти? Я сейчас это буду 100 лет проходить. Буду к тому челу бежать. Пофигу. Мне кажется, больше знает, чем я. Почему он там спавнится? Если просто добегают до него, он там сразу стоит нафиг в одном месте. Чё побежали? Я за тобой, я онли за тобой, я онли за тобой. Лучший просто, лучший. Да чё? Он меня сразу ловит. Это невозможно от него сбежать. Он сразу же ловит. Крыса. Пошли. Не хочу один. Пошли. Я за тобой пойду. Ха-ха-ха. Мы вдвоем. Нас не поймает этот идиот. Тун-тун-ту-тун-ту-ту-ту-ту. Он меня опять поймал, и он меня задолбал. Пошли, Кок. Окей, побежали. Беги! Они тебя убьют. Да! Вот Кок он лучший просто. Лучше, чем как вы, мои подписчики любимые. What the fuck? Ну,
Оп, оп, оп. На изи прошел. Так, что дальше? Дверка. Блин. Открыл дверку. Найди. Тут может. О, вижу. Все. Так. Ишь, здесь. You take. Нельзя. The симулятор копания или что, блин? Тихо. Это я сейчас мог тупо ошибиться. И в минус я бы был. Я вроде помню, что надо в ту сторону бежать. Но тут есть крестики в жопе мира. И даже где-то... Во, все нашел. Я был с этой шапкой видно. Опять. Вот он, дебилёчек этот. А я всегда стоплю вот так. Да. Ой, ты меня поймаешь. Ой, как страшно. Блин, он меня догоняет, это опасно. Опасный чел. Нет. Как ты еще... Всё, ха-ха. Иди. Девка наша найти не могла. Ёбно меня сваливает сюда. Security room. Обосрался! Ух. Шипы. Это шипы. Я могу все проезжать вот так. И все, у меня откроется. А это что за говно? In the key card. Карточку найти, это жопа потом как. Я боюсь, я этого момента помню. Это жесткий момент. Когда мне надо найти карточку и просто валить от этого полицейского. Все, я сейчас беру. Тей. Все, жопа. Я ж сказал, ты чё так пугаешь? Я обосрался. Бот. Пока, ботик. Я еще в канаву упал, я не помню. Я уже на 17-й стадии. Так. Понятно. Там сложно. Оп. Там самое сложное. Оп. Все. Ой, тут девочка. Вот эта девочка с Алиэкспресса, блин. Тут уже не этот Хайдваги, блин. Это девочка с Алиэкспресса. Я знаю. Да, там она идет. Это девочка с Алиэкспресса. Все, девочка с Алиэкспресса, уйди, пожалуйста. Спасибо. Ловушка. What are you doing, John? What the fuck? Ха-ха, бутик. Я почину рычажок, и все, тебе конец. Ах, изи ботика. Убил. Чё? Ой, я водить буду. Типа я водить умею. Нет. Уехали. О, я. О, качок. 150. И вот какая-то вот эта фигня.
Да что сейчас было, ё-моё? Я спокойно еду в магазинчик, смотрю, у меня тут... Я прошел эту игру, ха-ха, изи. Это было изи, это изи было. Все, 22-й, это конец. Shadow Pet, что это за говно? Это оно плохо работает слишком. Вот. Ладно. С вами был Зинер, чем мы прошли, сбежали от этого сумасшедшего копа. И вот, всем пока-пока.